Офигеть, больше не воняет. Моя собака с приходом течки начала метить квартиру. Я уже и уксусом промывала все углы, коврик, диван, кровать и молила всем собачьим богам, чтобы это прекратилось. Наверное, вы уже видели миллион видео с нейтрализаторами запаха. Так я тоже. Перепробовала почти все, и ничего не помогло. Кроме одного. Та-дам! Нейтрализатор запаха от Харли. Я просто сначала вшикаю им пол, а потом промываю обычной водой. И все. Все метки моей собаки и запах исчезли после первого раза. Теперь в квартире пахнет так, будто здесь не то чтобы собаки, так вообще никто и никогда и не жил. Артикул на мое спасение я оставила в описании.